У эфіры праграма «Аб'ектыўна», у якой мы фокусируем аб'ектыў нашай тэлекамеры на актуальнай праблеме. Спрабуем разам з вами аб'ектыўна ў ёй разабрацца. Трохразовае гарачае харчаванне неабходнае складаючага добрага здароўя, асабліва для дзіцячага арганізма. А як мінімум адзін прыём ежы ў школьнікаў прыпадае на час заняткаў. Чым сілкуюцца нашы дзеці падчас вучобы? Сёння гаворка пра арганізацыю школьнага харчавання. Паспрабуем разабрацца аб'ектыўна. Звычка правільнага і збалансаванага харчавання закладваецца з дзяцінства. У юным узросце мала хто звяртае ўвагу на карысць ежы. Галоўнае, каб смачна было. Таму важна, каб бацькі ўсведамлялі неабходнасць выпрацоўкі такой звычкі ў сваіх дзяцей. Вот очень важно, чтобы родители точно так же поддерживали, закрепляли и прививали уже начиная со школьного возраста, готовность, потребность именно к здоровому питанию, которое в дальнейшем школьник, в будущем взрослый человек должен нести через всю жизнь. Потому что мы понимаем, что любое заболевание, в том числе и органов желудочно-кишечного тракта, легче предотвратить, чем лечить. Ну а то, что привычки, пищевые пристрастия, те, которые сформированы в школьном возрасте, они, к сожалению, если они не очень хорошие, они закрепляются, и с человеком потом идут через всю жизнь. У Віцебскай вобласці 349 устаноў агульнай сярэдняй адукацыі. У школах, што знаходзяцца ў невялікіх гарадах і ў сельскай мясцовасці, арганізацыяй харчавання займаюцца самастойна, а 104 гарадскія навучальныя установы карыстаюцца паслугамі сторонних организаций. В сельской местности организация питания у нас бесплатна для всех учащихся, то есть с 1 по 11 класс дети обеспечиваются горячим питанием, поэтому и охват у нас 100%. В городской местности дети только бесплатное питание получают с 1 по 4 класс горячее питание, и плюс льготная категория. В 2018 были предприняты серьезные меры по улучшению материально-технической базы. Нужно отметить, что около 2,5 миллионов рублей было затрачено на приобретение кухонного инвентаря и оборудования. И мы задачу ставим в 2019 году полностью обеспечить пищеблоки в соответствии с санитарными нормами. Это в областном бюджете предусмотрено, и эти деньги переданы в бюджеты районов и городов Витебской области порядка 2,9 миллионов рублей. Рацион харчавання школьнікаў распрацоўваецца з улікам розных фактараў. Школьное питание организуется на основании примерных двухнедельных рационов. То есть они существуют и делятся по сезонам, на летний-осенний период и на зимне-весенний период. Набор продуктов исключает повторяемость в течение 2 дней. Большое внимание уделяется формированию и разработке рационов с пониженным содержанием соли и сахара. На территории Витебской области к этому учебному году разработано более именно 70 таких рационов. Система организации питания является предметом каждодневного контроля, и понятно, что оценки, ежедневные оценки с обсуждением на совете по питанию внутри учреждения не реже 1 раза в месяц. Асаблівасць сельскіх навучальных устаноў – наяўнасць прышкольных участкаў для вырошчвання гародніны і садавіны. Атрымліваемая прадукцыя пасля абавязковай санітарнай праверкі паступае на стол вучняў. В нашем регионе мы пытаемся активизировать работу по удешевлению питания. То есть это связано с тем, что многие учреждения образования, не многие, а практически все у нас охвачены, находящиеся в сельской местности, охвачены также и заготовкой продуктов питания, которые они выращивают на своих пришкольных участках. За 2018 год мы анализировали, у нас заготовка составила более 22 тонн. Это нам позволяет закрывать более 50% общей потребности в этих овощах. Стоит задача довести эту цифру понятно, до 100%. Мы используем оборудование, понятно, различного поколения. Ежегодно мы обновляем это оборудование. За прошедший год вложения именно в приобретение технологического оборудования составили 150 тысяч рублей. То есть нами приобретено порядка 104 единиц различного теплового, холодильного оборудования. Невялікая школа ў маляўнічым месцы. Базавую школу-сад у вёсцы Шпакоўшчына Полацкага раёна наведваюць менш за 100 вучняў. Усе яны абедаюць у мясцовай сталоўцы, а прышкольны участак – яшчэ адзін пастаўшчык прадукцыі для сталоўкі. Имеется в школе прышкольный участок плюс своя теплица. В теплице мы выращиваем рассаду, плюс имеется школьный сад. В этом году из средств Срошинского сельского совета выделены были саженцы яблонь, и мы заложили в этом году новый сад. Сельхозпродукции заготовлено на одного учащихся, самое большее по району, это 52 килограмма овощей и фруктов.
Дзякуючы таму, што навучальная установа не купляе гародніну, а забяспечвае патрэбу ў ёй з уласных запасаў, з'яўляецца дадатковая магчымасць разнастаіць меню школьнікаў. Сэкономленные деньги мы можем пустить, то есть дать больше мяса, дать больше рыбы, дать больше молочных продуктов, то есть те продукты, которые мы сами не выращиваем. Октябрьская сярэдняя школа Віцебскага района таксама адносіцца да сельскіх навучальных устаноў. Каля 500 дзяцей атрымліваюць тут веды. Усе яны обедаюць у школьнай сталовай. Стараемся, чтобы питание было разнообразное, чтобы в полном объеме дети получали фрукты, овощи, молочные продукты. Перебоев с поставками продуктов нет. 2 раза в неделю нам завозят продукты. Есть и горы, и горячие у нас, цеха овощные. Зал, в котором мы сейчас находимся, принимает 120 учащихся, вот каждую перемену. Конечно, дети находясь в учреждении целый день. Мы стараемся питание разнообразить таким образом, чтобы и родители, и учащиеся остались довольны. Мне очень нравится, как кормят в школе. Хочется сказать большое спасибо нашим поварам. Мне очень нравится, как у нас в школе кормят. Очень вкусно. Жаркое по-домашнему, котлеты. Котлеты – это самое любимое, особенно в 11 классе, когда, знаете, много энергии тратится каждый день. И ты приходишь, видишь, вернее, чувствуешь этот прекрасный запах котлет, и наши мальчики сразу «Ура!» Это самое шикарное. А скажи, есть такое блюдо, какого тут не подают, а ты бы хотел, чтобы тебе подали? Салат оливье. Каб накарміць 500 юных вундеркіндаў, у сталоўцы працуюць адразу некалькі повараў. Повара приходят в 6 утра, так как детей в школе много, работы много, коллектив у нас дружный, все друг другу помогают. Мы работаем по 10-дневному примерному меню. Меню у нас расширенное. У нас новая электросковорода, жарочный шкаф, электроплита. У нас поменены все ванны новые, все столы. Да, приятно, когда заходишь в столовую, тут все так хорошо. Каб зменшыць аб'ём папяровай працы, палепшыць кантроль за расходам прадуктаў, аблегчыць разлік меню па пажыўных якасцях, для школ распрацавана спецыяльная праграма. У Віцебскім раёне яна называецца «Машанька», у Полацкім «Кроха», але сутнасць адна. Камп'ютарны дадатак выдае ўсе неабходныя разлікі для кожнай катэгорыі харчавання. А катэгорый можа быць да дзесятка, у залежнасці ад узросту, медыцынскіх паказанняў і гэтак далей. Цяпер не трэба гадзінамі ўручную запаўняць вось такія аб'ёмныя папяровыя фармуляры. У буйных гарадах вобласці харчаваннем у навучальных установах займаюцца спецыялізаваныя арганізацыі. В данном случае мы речь ведем о 4 предприятиях государственной и с долей государственной собственности. Это Витмил в городе Витебске, Орша-сервис в Орше, Полоцк-торг в городе Полоцке и гостиничный комплекс Новополоцк. Данным субъектам хозяйствования принадлежит порядка 200 объектов, которые расположены в городских школах. Если, конечно, говорить о охвате питанием, то надо сказать, что система образования самостоятельно организовано питание, конечно, в большем количестве школ, однако питаются больше в городских школах, конечно, обучается и питается, соответственно, больше учащихся в городских школах, и поэтому наша доля здесь порядка 60%. У Новополацку харчаванне дзяцей у школах наладжана на ўзорным узроўні. На сённяшні дзень гэту паслугу навучальным установам аказвае гасцінічны комплекс «Новополацк». Каждый день наше предприятие обеспечивает питанием больше, чем 7,5 тысяч школьников. У нас наши школы предлагают разнообразное меню. Мы работаем по различным системам, и особое внимание уделяется именно организации диетического питания. Все заведующие производством у нас это практически повара 4, 5, 6 разряда. Многие из них имеют высшее образование. В нашем комбинате даже трудится мастер-повар Республики Беларусь. Поэтому весь наш главный успех – это все-таки их золотые руки. У Новополацкім ліцэі вучацца толькі дзеці старэйшых класаў. У такім узросце юнакі і дзяўчаты часам бываюць даволі пераборлівымі ў ежы. Але ў ліцэйскай сталовай у іх ёсць чаго выбраць. Школьнікам прапануюць адразу 3 меню. В лицее обучается 265 человек, и все 100% это дети, которые с удовольствием кушают в нашей столовой.
без исключения. Некоторые готовы брать даже дополнительные порции. У нас принято многовариативное меню. Есть 3 варианта блюд, поэтому каждый на свой вкус, на свои пристрастия может выбрать один из предложенных вариантов. Мне очень нравится, как здесь кормят, здесь очень вкусно, еда всегда свежая и выглядит очень аппетитно. Очень вкусная еда, средние порции по размерам и не сильно дорого. Качество еды замечательное, вот пообедать хватит на весь день. До рэчы, у 2013 годзе ліцэй заняў першае месца ў абласным конкурсе на лепшую арганізацыю школьнага харчавання. Прэміяльныя сродкі накіравалі ў тым ліку і на добраўпарадкаванне сталовай. А вось у Наваполацкай гімназіі нумар 1 навучэнцы рознага ўзросту, ад самых маленькіх першакласнікаў да амаль дарослых маладых людзей, што вучацца ў 11 класе. И дети, и родители очень довольны нашим питанием, потому что это всегда качественно, всегда свежее, всегда горячее и очень разнообразная еда. Вот, поэтому и повар у нас очень хороший мастер, и готовят наши повара очень вкусно, детям нравится. Гатуе для гімназістаў майстар-повар. Гэта найвышэйшае званне ў прафесіі. Акрамя гэтага, Інна Крыўко яшчэ і пераможца рэспубліканскага конкурсу кулінарнага мастацтва і сервісу. Для детей готовить не труднее, чем и в любой столовой, конечно, но только есть свои нюансы. У нас очень много запретов, как для взрослых отличается. Есть продукты, которые нельзя использовать, блюда во фритюре, грибы, кофе натуральный. Но работают у нас 3 повара 5-го разряда. Все они очень тоже давно работают, опытные повара, поэтому мы справляемся. Но, конечно, трудно, потому что у нас темп очень высокий. За 30 минут, пока идет урок, мы должны подготовиться к перемене. Сістэмай адзінарызліковай і інфармацыйнай прасторы АРЫП ахоплены большасць школ буйных гарадоў вобласці. У Наваполацку гэта паказчык сёння 100%. З аднаго боку, новаўвядзенне дазволіла павялічыць колькасць вучняў, якія атрымліваюць гарачыя абеды. З іншага, для вытворцы гэта дадатковыя выдаткі, якія ён не мае права закладваць у кошт гатовай прадукцыі. А сума за год атрымліваецца важкая. Сейчас все родители могут оплатить за питание, используя систему ЕРИП. Однако для предприятия это, конечно, возникла дополнительная статья расходов. Для организации она составит порядка 20 тысяч рублей в год. За карыстанне сістэмай АРЫП прадпрыемства пералічвае 1% ад выручкі. Да параўнання арганізацыі жыллёва-камунальнай гаспадаркі пералічваюць толькі 0,2%. Напрыканцы 2017 года на Віцебшчыне створана абласная камісія па кантролі за арганізацыяй харчавання ва ўстановах адукацыі. Совместно с заинтересованными службами регулярно в течение года выезжают специалисты, мониторят ситуацию. Проведено огромное количество сегодня мониторинговых мероприятий, то есть практически только областной комиссией посещены все учреждения образования по одному разу. Там, где ситуация была достаточно сложная, в отдельных районах даже комиссия выезжала уже и по 2 раза. Имеют место определенные сегодня нарушения, которые связаны в первую очередь где-то с отдельным отсутствием, может быть, или недостаточным контролем, где-то недостаточный контроль за выполнением натуральных норм. Конечно, есть определенные вопросы, но в целом я хочу отметить, что ситуация с организацией питания в Витебской области, она под контролем. Ці задаволены вы якасцю харчавання ў школах? На гэты раз з такім пытанням мы звярнуліся да выпадковых мінакоў. Довольно. Кушаешь в школе все? Да. Нравится? Да. Ну, очень вкусно, рыбка вкусная. Как у меня ребенок не очень аппетит имеет сильный, поэтому ей хватает. Да, нас устраивает питание. Ну, вы знаете, не очень, поэтому мы отказались от школьного питания. Мне не нравилось то, как там кормят и как это все подают. В салаты все время добавляют лук, даже если там какие-то продукты несовместимые с луком, туда все равно добавляют лук. Вполне нормально, хорошо, в порядке. Есть разнообразие. Салатики дают нам, булочки, чай, какао, кофе детское. Очень вкусно в школе кормят.
Нагадаем, што ацаніць якасць школьнага харчавання вы можаце, прыняўшы ўдзел у апытанні на сайце тэлерадыёкампаніі «Віцебск» vtv.by. Тут жа можна пакінуць свае прапановы па ўзнятую перадачы тэме. На мінулым тыдні мы прапанавалі вам выказаць свае адносіны да наяўнасці смеццеправода ў шматпавярхоўцы. Як бачым, пераважная большасць прыняўшых удзел у галасаванні лічыць, што смеццеправоды – неабходная выгода для камфортнага жылля. Гэта была праграма «Аб'ектыўна», у якой мы спрабуем разабрацца ў праблеме аб'ектыўна. У наступны раз мы пагаворым пра жыллёвае будаўніцтва ў вобласці.